Акафист благодарности не сходит с языка. Пою тому, кто жизни разум дам. О, как он помогает смотреть не свысока и знать, что управляет нами не кагал. Бог однозначно, он раскрутку дал вселенной. Он, только он, все то же, что вчера. Создал он солнце жаркое, подбрасывал поленья. В галактике иные и в иных мирах. Благодарение. Меня соткал в чреве, дал оторваться всем от пуповины. Волной околоплодно вынесла на гребне и в жизни проскользнуть уже наполовину. Вечерний звон печальный переполняет сущность и побуждает обозреть, что было. Пришел Христос, и смерть меня не мучит. Я раб Христа с дырой в ушах отшила. Мне более того дано усыновление, дар обладания того, чем жил, живу. От осознания, да как же не ослепнем, пред ним с акафистом склонив свою главу. И на второй ступени, в молитве растворяясь, кадильный фимиам до Троицы струится. На первой же ступени бурнусы, чалмы, рясы, как будто там завещанная пристань. Нам суждено завещано, в Писание втолкли, что трехступенчатой молитвой увенчались. С последней третьей в небо нам трамплин. Научимся же в молитве видеть счастье. Акафист, песнь и словословие чудны, порыв восторженности скучным неподвластный. Струится празднично из пропотелых будней, из горького в скорбях выпаривает сласти. Пусть из акафистов победный подвиг выйдет. За все благодарим умело. Неблагодарный скот предстал безмозглым быдлом, в словах превыс при них не в стрекотании мелком. 29 июля 2010 года.